Привет, я Артем Хашабаев, мне 18 лет, я живу в городе Крымске и учусь на третьем курсе Крымского индустриально-строительного техникума. С детства моя жизнь была связана с автомобилями. Я очень рад, что поступил по этой специальности. Она очень востребована на рынке труда и подходит любителям автомобильного железа и техники. Чтобы стать автомехаником, необходима физическая сила и готовность выполнять тяжелые задачи. Но чтобы стать хорошим специалистом, необходимо много терпения. Всем удачи!